опишите ниже. Все 5 крышек нужно открыть. После открытия мы можем увидеть фильтры. Затем с помощью инструмента откручиваем прокладку в верхней части фильтра. После того, как открутили, давайте посмотрим на фильтр. Есть место, где написано «Вверх». Это сторона с надписью «Вверх» должна быть сверху. А внизу есть прокладка. Ни в коем случае не потеряйте ее. Эта нижняя прокладка очень-очень важна. Затем мы устанавливаем фильтр обратно. Установите прокладку. Затем возьмите шестигранный ключ и затяните. Затягивать не нужно с большим усилием. Затем переходим ко второму шагу. Закачиваем масло в цилиндр. Выпуск масла открыт, впуск масла закрыт. Хорошо, сначала закроем впуск масла. Открыть слив масла. Затем мы находим подающий маслопровод. Это тот самый шланг, которым выкачивается масло. И вставляем его в бочку с маслом. Затем мы находим тот сливной шланг и помещаем его в цилиндр. Затем подключаем Хорошо, теперь мы можем открыть. После открытия масло, которое откачивается из бочки, будет напрямую поступать через маслопровод внутрь цилиндра. Потому что клапан на входной трубе закрыт, затем можно немного это давление Все 5 цилиндров заполнены. Мы видим когда он наполнится, так как это новый фильтр поглотит часть, мы снова его наполним. В каждый цилиндр добавим немного, чтобы он был полным. После того, как заполнено, можно увидеть, что когда мы начинаем фильтрацию, обязательно нужно убедиться, что клапан сливной трубы закрыт, а клапан впускной трубы открыт, что как раз противоположно тому, как мы закачивали масло в цилиндр. Закрыть выпускной маслопровод, открыть впускной маслопровод. Затем тот клапан, который мы открыли довольно сильно, верно? Клапан давления. Затем здесь мы немного ослабим этот клапан давления, чтобы при нормальной фильтрации давление внезапно не стало слишком большим. Хорошо. Затем, после того, как мы закрутили клапан, нам нужно немного подтянуть прокладку сверху этого фильтра. Хорошо, закройте крышку. Здесь есть одно правило. Когда закручиваете винты, обязательно делайте это крест-накрест. Хорошо, и тогда мы в основном закончили. Конечно, это давление нужно постоянно контролировать. В
Влево уменьшение давления, вправо увеличение давления. Вначале не стоит устанавливать слишком большое давление, так как это новый фильтр, и давление не должно быть слишком высоким, примерно около 0,1. Позже можно немного увеличить давление. Если у вас новый фильтр, на начальном этапе не устанавливайте слишком большое давление. И в это время просто ждите, пока начнет выходить масло. Оно будет выходить из этого масляного отверстия масляной трубки. Если это новый фильтр, то масло начнет выходить примерно через 20 минут. Не нужно торопиться. Хорошо. Мы можем видеть, что сейчас масло уже выходит, верно? Это входная труба, это выходная труба. Фильтрация все еще очень чистая. Этот клапан на дне корпуса машины, внутри машины, не трогайте. Обычно он в открытом состоянии. А еще эта система нагрева. После того, как мы установим температуру, можно просто включить. И когда она достигнет этой температуры, она автоматически остановится.